Дякую, що залишатися з нами. на Телеканалі Київ продовжується програма Громадська приймальня у нас з вами другий блок поради лікаря. Маємо з вами середу, 25 червня. Отже, як обіцяли. В цьому блоці будемо говорити про стому. Стомовані хворі. Це хворі зі складним ураження кишківника. Спричинено онкозахворювання, Це понад 90% всіх випадків, неспецифічним виразковим колітом, хворобою крона чи іншою складною патологією. Хірургам, щоб врятувати їм життя, доводиться виводити відкрити кінець кишки на стінку з формуванням штучного отвору, який і на. Називаються стомою такі хворі змушені змінити уклад життя, характер роботи або навіть перейти на інвалідність. Кількість стомованих хворих за оцінками всесвітньої організації охорони здоров'я нині сягає 100-150 осіб на 100 тисяч населення в Україні. Кількість стомованих хворих приблизно становить 50 тисяч тисяч осіб. Отже, життя і стомою про це все продовжимо говорити за мить. Іван Клюсько завідувач хірургічного відділення номер 2 Київської міської клінічної лікарні номер 15 хірург вищої категорії, кандидат медичних наук, заслужений лікар України. Сьогодні у нас у студії, шановні глядачі, ми вже один раз піднімали дану тему. Це було взимку. І після того у нас була велика кількість дзвінків після ефіру і прохання ще раз підняти цю тему. Розповісти, де нині можна звернутися пацієнтам, які вже можливо мають з тому, щоб їм було зроблено відновлену реконструктивну операцію. Будь ласка, під час нашої розмови на екранах будуть з'являтися всі корд. Дінати Київської міської клінічної лікарні номер 15 зокрема, другого відділення, телефон, інтернет-адреси, де можна почитати велику кількість інформації. Ви звертайте на це увагу. Якщо потім буде необхідність, після ефіру також ми вам підкажемо, куди необхідно звернутися. І прошу телефонуйте в ефір. Отже, говоримо просто, будь ласка, 223 71 Іван В'ячеславичу, добрий день. Рада, що сьогодні знайшли час, тому що дійсно після нашої попередньої зустрічі саме на цю тему, до нас велика кількість людей Ну, і люди трошки дещо я говорю простими словами, але можливо соромились в ефір позателефонувати, тому що зараз ви нам ще раз нагадаєте, що ж таке стома, що відбувається у таких пацієнтів, в яких випадках необхідно все таки проводити операції певні. А ось одразу тоді а, дійсно така велика кількість сьогодні пацієнтів. Я хочу у вас запитати, і тих, хто до вас звертається, які а, мусять жити зі стомою стомованих пацієнтів. Статистика гласит о том, что на сегодняшний день приблизительно 150-200 человек стомированы на 100 тысяч населения. Вот это мировые данные, которые в принципе соответствуют и нашим. Показателям. И практике так, тошлубачный так. Нагадайте нам, що це таке, в чому в чому дійсно, от є а, ну те, що навіть проблема, тому що це вже ж дійсно необхідно людині змінити життя і уклад життя. А, що це таке, в яких випадках необхідно і доводиться, от правильно кажу формувати стому слово? Да. Стома на самом деле, це соусі или искусственно созданное отверстие між органом, находящимся в брюшной полості, чаще всього, это і определено учасник да. кишечника, uh -huh. или желудок. Вот. или же мочевой пузырь мочевой стома тоже существует, mm -hmm. э, которые э, дают возможность э, спасая человеку жизнь э, mm -hmm. к сожалению обречь его на э, определенный социальный или физиологический дискомфорт потому что выводится э, противоестественный задний проход или искусственный кишечный или желудочный свищ на переднюю или боковую стенку живота благодаря чему Пассаж кишечных масс, то есть их прохождение по кишечной трубке, сохраняется, потому что в противном случае пациент погиб бы от острой непроходимости mm. кишечника mm. или же от э, хирургической, от э, травмы, которая могла э, произойти э, у этого пациента или от врожденного заболевания, или приобретенного заболевания, острого воспалительного процесса, перфорации кишечника. То есть э, это ситуация вынужденная, которой э, прибегают хирурги угу. во имя спасения пациента. 223 на отже, ми чекаємо, будь ласка, говоримо сьогодні про стому, про стомованих пацієнтів. Я зазначила от, захворювання, при яких ну так буває, онка захворювання, хвороба крона. Це, ну, це ж не, не все, так я розумію. В яких випадках? От дійсно ну, ви ви зазначили гостра непрохідність, теж може, але це ж теж як ознака якогось складного захворювання. Подавляющее большинство пациентов стомированных – это больные, которые перенесли операции по поводу онкологических новообразований разных участков mm -hmm. кишечной трубки. Далее неспецифический язвенный колит, болезнь Крона, семейный полипоз, травмы. Травма тоже может быть да, какая-то? Да, пациенты. Вот на сегодняшний день это очень актуальный и больной вопрос, потому что мы живем в очень агрессивное время. И все э, проблемы, которые в связи с этим могут возникнуть, и травмы, которые возникают в результате дорожных случаев, угу. производственных случаев, э, огнестрельные, осколочные, ножевые ранения брюшной полости при условии повреждений, кишечника, развитие после этого перитонита будут требовать санации брюшной полости и выведения стомы на какое-то время, пока не будет разрешен основной процесс. То есть это очень актуальный вопрос на сегодняшний день, и мы, к сожалению, видим в этой операции спасительную операцию для пациента. От вы зазначили, что есть вариант тимчасовый, я так понимаю, так, когда стома выводится, а есть, когда, ну, на ну, превеликий жаль, все життя доведется людяне, это зависит от складности, от ситуации... Многих патології. факторов. Основной фактор прежде всего локализация основного uh -huh. процесса. Если воспалительный или опухолевый процесс или травма кишечника, мы говорим сейчас о кишечнике, имеет такую локализацию, что удаление или ликвидация этой причины будет э, находиться слишком низко и будет затрагивать замыкательный аппарат uh -huh. прямой кишки то, к сожалению, в таком случае мы будем говорить о выведении постоянной стомы, выведении постоянной стомы. Если же мы после удаления опухоль несущего да. участка или же участка, который имеет какие-то свищи или какие-то патологические образования, полипы и тому подобное, имеем приводящий и отводящий конец кишки то в таком случае обыкновенно производится оперативное вмешательство по удалению этого участка. Дальше выводится угу. временная стома, которая дает возможность ликвидировать острую непроходимость кишечника после восстановления функции кишечника. Кишечной трубки э, производится реконструктивно-восстановительная операция. Ой, зараз про буду Бывают говорить, ситуации, так? когда выводятся протективные стомы. То есть мы выполнили угу. оперативное вмешательство, которое предусматривало удаление э, опухолевого процесса и одномоментно наложили соуси между приводящим и отводящим участком кишки. Если возникают какие-то сомнения в плане жизнеспособности этой зоны и так далее, мы выключаем сомнительный участок кишки из пассажа кишечных масс. Для этого выше место наложения этого анастомоза, место наложения этого соусия между приводящим и отводящим участком накладывается петлевая стома, которая на время заживления этой зоны выполняет основную функцию по отведению каловых масс, а с течением времени, через несколько месяцев, когда э, хирург проводит дополнительные исследования и убеждается в том, что этот анастомоз полностью жизнеспособен и он способен выполнять свои основные функции, э, петлевая стома обыкновенно закрывается Даже під локальний ілі підпроводнікової анестезії достаточно ефективно, в внібрюшиним способом. Так, 223-09-71, Прошу, ми чекаємо на ваші дзвінки, щоб потім не ображалися. Чому ну, не дали вам можливість, даємо повну можливість, ще є час. Єдине, дуже попрошу ще астистентів режисера частіше показувати координати для того, щоб глядачі встигали записувати от інтернет-адресу частіше показувати хірургії, хірургічного відділення номер 2 там дуже велика кількість інформації. Якраз там є інформація. А от тимчасово може бути визначено два місяці. Буває варіант, так? Найменше наскільки може з том формуватися? На який час? Ну, не менше двох місяців? А не, мі, не да. менше ні, ніж так е, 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 операції. О, бачите, одразу я так розумію, вже і готується дзвіночок. У нас е, реконструктивно відновні операції. Вони, а вони теж можуть бути я так розумію через певний час проведені, не обов'язково ж там через два місяці. Яким чином це відбувається? І я єдине, що якщо не помиляюсь, наскільки я знаю, у вас є кабінет стомованих пацієнтів да. а, у лікарні. Да. От розкажіть, будь ласка, поперше, що це за кабінет? Ну що це за кабінет? Ну, колопрактологічна служба в нашій клініці вона представлена ендоскопічною службою, яка працює угу. кожен день, і ми маємо можливість обслідувати пацієнтів без яких ограничень пацієнтів. Не mm -hmm. только жителей Подольского района и даже mm -hmm. не только жителей города Киева. Во-вторых, Во у нас есть э, кабинет стомированных больных, который э, предусматривает вопросы и аспекты хирургической реабилитации этих пациентов. Прежде всего. Мы, общаясь с пациентами, оцениваем возможность проведения или закрытия стомы, или реконструктивно-восстановительной mm -hmm. mm -hmm. операции. Вот. Для этого изучаются все выписки и все материалы, которые предоставляет пациент по поводу ранее перенесенного хирургического mm -hmm. или оперативного вмешательства. То есть, я хочу, чтобы вы еще раз нагадали, до вас может прийти пациент, якому сформировали стому не обязательно в вашей ваши вашей коллеги, або вы хирург. Ну, Совершенно правильно. Из других лекарств, или yeah, из других регионов. так. Конечно. Конечно, угу. конечно. И мы, обследуя этих пациентов, мы э, изучаем тип э, выполненного оперативного вмешательства прежде. Вот. Мы изучаем, какая стома выведена у пациента. Мы изучаем приводящий и отводящий участок кишечника. Определяемся с возможностями проведениями, проведения реконструктивного восстановительного хирургического вмешательства. И если противопоказаний для выполнения этой операции нет, мы обыкновенно оперируем пациентов таких. У нас идут звонящие. Прошу вы в эфире. Добрый день. Добрый день. У меня будет вопрос. Значит, В 2012 году у меня обнаружили, ну не обнаружили, на сигновидной была опухоль, но врачи ее не обнаружили. И у меня получилась непроходимость. Меня прооперировали. И через где-то полгода... Я сделала реконструкцию по этому. И у меня вот вопрос. Вот сейчас уже прошло полтора года. Да. Вот как насчет питания? Должна быть диета или можно по чуть-чуть все кушать? Так, ми дякуємо, от як якраз люблю, коли запитання конкретні. Так, дякуємо за ваше запитання. Чекаємо ще 223-09-71. Обикновенно, якщо удачно приведені mm -hmm. хірургічні вмішательства, то очевидних обмежень в плані. диеты у таких пациентов не существует. Mm -hmm. Она будет питаться так же, как она питалась всю свою жизнь. Вот просто. Только... Не, ну не переедать, там, ну разумеется. Оптимально. Все, все хорошо, чтобы было в меру и рационально. Mm -hmm. Вот, потому значит пища должна быть быстро усваиваемая и термически и механически щадящая для этой пациентки. Вот и все. Угу. Если у нее нет сопутствующих заболеваний, типа сахарного диабета, угу. и так далее, то ограничений для нее особых нет. А часто я так понимаю, что как раз может быть и супутные патологии. Сейчас мы не про вас чтобы вы сразу Бывает тогда, да, что одночасный... Да, вот в этом-то и дело, что ага. пациенты, которые обращаются к нам э, с необходимостью проведения реконструктивно-восстановительных операций, они обследуются. И задача хирурга в совокупности всех этих данных определить операбельность данного конкретного случая, потому что порой, э, вот как говорила эта пациентка, она была прооперирована по поводу острой непроходимости так, кишечника, так. это была острая операционная кишечная непроходимость по поводу опухоли симовидной кишки. Э, первичное оперативное вмешательство предусматривало удаление участка несущий эту опухоль и ликвидацию острой непроходимости кишечника, так называемая операция Гартмана. Но потом была выполнена э, реконструктивно-восстановительная операция. Вот на примере этого конкретного случая можно сказать, что врачи, к которым она обратилась, оценили возможность, операбельность. Почему? Потому что нужно, во-первых, выяснить, какой участок кишки остался у нее отводящий, насколько возможно проведение реконструкции. Раз. Второе. Совокупность каких-либо сопутствующих патологий у этой пациентки пациенты обыкновенно имеют и сопутствующие заболевания типа сахарный диабет гипертоническая болезнь ранее перенесенный инсульт или инфаркт в анамнезе какую-то хроническую неспецифическую болезнь легких и это все требует оценки возможности выполнения оперативного вмешательства потому что жизнь то больному спасена сейчас задача хирурга улучшить качество этой жизни и создать условия для нормализации физиологических процессов пищеварения. Поэтому в таком случае задача хирурга оценить операбельность данного конкретного случая по совокупности тех проблем, которые есть у пациента. Если э, нет противопоказаний со стороны смежных органов и систем, то такие операции проблем, достаточно да. успешно делают. Я хочу вас такую маленькую деталь уточнить для себя. Закрытие стомы и реконструкторное выдумывание операции – это разные, речи Абсолютно разные вещи? Абсолютно да. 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 Потому что закрытие стомы, как мы мы уже говорили да. ранее, это операция, которая может проводиться даже под локальной анестезией, угу. если была выведена протективная да. петлевая угу. стома, двухствольная стома. То есть выведена угу. кишка на боковую стенку живота, есть приводящий, отводящий конец, она мобилизируется, сшивается два угу. края, приводящий, отводящий конец, формируется соус или анастомоз погружается в живот. На этом операция Все, заканчивается. Так Такие операции достаточно быстротечные, и они не требуют общей анестезии. Если мы говорим о реконструктивно-восстановительных операциях, зачастую они представляют собой сложность даже превосходящую первично выполненную операцию, потому что после оперативного вмешательства у больного, у которого была или непроходимость кишечника, или mm -hmm. каловый перитонит, в таком случае формируется противоестественное сращение между органами брюшной полости которые затрудняют проведение хирургического вмешательства. Иногда возникают проблемы с затруднением выведения отводящего участка кишечника. Значит, это все вопросы должны быть интраоперационно оценены, вот, и степень риска выполнения этой операции тоже должна быть четко выяснена. Угу. И тогда зачастую реконструктивно восстановительные операции могут иметь более превосходную степень сложности, нежели первичная операция, которая была ранее. Виповнено таких пацієнт. Ну, я, я там зрозуміла не хірург, і глядача можливо теж буде не зрозуміло. Але щодо методик виконання таких реконструктивно відновлених операцій їх багато зараз да, те, зависимост... те, що все від mm -hmm. того, яка операція була До проведена раніше, і який е, mm. участок кишечника е, удален. какой участок кишки отводящей угу. оставлен в брюшной полости или в малом тазу. Это много факторов, которые нужно учесть перед тем, как определить степень операбельности данного конкретного случая. А вот скажите, а если такая операция была проведена, реконструктивно відновлена, чи может быть такие что через певный час и закрытие стома будет сделано? це ну... Если выполнена реконструктивная да. восстановительная операция, то мы говорим о том, что стомы уже нет. Все. Ча Чаще всего. Но бывают ситуации, когда да. мы сшили приводящий, отводящий участок толстой кишки и сомневаемся в э, том, что это соустие э, имеет абсолютную герметичность по разным причинам, угу. по анатомофизиологическим особенностям конкретного пациента и так далее. То в таком случае мы выводим петлевую протективную стому, и после того, как мы убедились о том, что это. Зона кишечника проходима, ми під місце Анестезії закриваємо протективну стому. чаще всього та стома. У нас дві хвилини, якщо буде дзвінок, 223 двісті двадцять Прошу, і ще, будь ласка, зараз покажемо координати Київської міської клінічної лікарні номер 15 зокрема другого відділення, телефон і інтернет-адресу. Занотовувати, будь ласка, якщо є необхідність. А, так чи можуть бути такі якісь суттєві ускладнення після проведення реконструктивно-відновної операції? Чи в принципі, якщо вона проведена відповідно до? всех uh, вышезазначенных пунктов, что вы зазначили, то, в принципе, усладаниях таких не может быть. Любая операция ну... не дает гарантии. Но любую возможность, которая угу. существует, задача хирурга использовать. Угу. Поэтому, конечно же, говорить о, о осложнениях, которые могут возникнуть в результате проведения реконструктивно-восстановительных операций, можно, и они могут быть. Они могут быть связаны с непосредственно зоной риска, зоной, которая э, оперируется в этот момент. То есть чаще всего из осложнений возникают, допустим, такие проблемы, как... Эм, скажем, несостоятельность анастомоза, которая будет требовать обязательно mm. повторной операции, тогда, когда швы на анастомозе не выполняют свою функцию и формируются свищи или дефект, или отверстия между краями сшитой кишки. Mm. Вот. И иногда возникает осложнение со стороны, допустим, органов дыхания, органов кровообращения, mm. Mm -hmm. потому что зачастую пациенты, перенесшие ранее эти операции, это пожилые люди. И у угу. пожилого человека есть и, и сопутствующие угу. патологии, проблемы. Ци букет да. может быть. Да. Вот, и тромбоэмболические угу. осложнения, которые могут возникнуть угу. в таком случае. Поэтому задача врача не только выполнить качественную эту операцию, но и проводить все профилактические мероприятия для того, чтобы предотвратить появление, гипотетическую даже возможность появления какой-то какой либо сопутствующей патологии, которая может осложнить течение болезни больного. Вам сьогодні дуже рада була бачити, кажу до зустрічі. Дякую, обов'язково побачимося. Вам нагадаю, шановні дачі, що сьогодні гостем у другому блоці був Іван Клюзько, завідувач хірургічне відділення номер 2 Київської міської клінічної лікарні номер 15 хірург вищої категорії, кандидат медичних наук, заслужений лікар України. Ну я розумію, як я на початку казала, що багато хто з вас знову ж таки можливо ну, викликають такі захворювання певний сором. Хоча ну мені здається, отримати консультацію у прямому ефірі треба себе перебороти і дійсно телефонувати. Якщо все-таки зателефонуйте після ефіру. Також ну дійсно надамо вам координати. Е, консультувати не будемо, бо ми не лікарі, ми редактори теж не є лікарями. Ми обов'язково вас скоординуємо на право до Київської міської клінічної лікарні номер 15 Тому, будь ласка, телефонуйте, пишіть на нашу електронну скриньку, будемо чекати. Ну що, переходом до третього блоку, до корисних порад сьогодні вкрай важливу тему. Та, що обговоримо, поговоримо про те, як нині сучасні молоді українці створюють свої родини. Тому не перемикайте.